Сейчас вы слушаете неважно кого. Такой вот, как бы, небольшой шутку. Лаборатория. Вот он такой, ну, короче говоря, синоним образный. И по счастливой случайности, я не знаю по какой, вот только написал об этом. Ну, на стекле нарисовал. Это за стекло, ну, как бы тут сжег бензин, короче. Наверное, там какие-то углев, ну, типа смолы, короче. Тетраэтилсульфаса там или какие-то соли, ну не суть. Самый главный прикол, короче. Если это будет видно, как бы все видели на асфальте во время знойного лета эффект виража, ну, когда зеркально отражается небо. Ну, на асфальте. Ну, это такой странный эффект. Ну, ну, у горячих газов, ну, как бы, ну, меняется плотность, они начинают, короче говоря, ну, преломлять свет более, ну, необычно, короче. Ну, если кратко, типа. Ну, и вот, и получается, короче говоря, такой, ну, зеркальный эффект. Ну, это, ну, не особо я, короче говоря, там доктор, ну, если честно, ну, кирогазил тут. Ну, немного есть. Что поделать. Ну, ладно, не суть. И эффект такой, короче говоря, то, что я не знаю, что это за пятно, короче говоря, на стекле, но это как будто бы какая-то то ли радиация, то ли как будто, ну, какой-то газ, короче говоря, все время исходит из этого пятна. Ну, на стекле напыленное. Дозиметра у меня нету, я не знаю, возможно, это радиация какая-то. Если на камеру камера, ну, короче говоря, говно просто, но не iPhone далеко, iPhone только у силовиков, пиздариков. А вы, ну, короче, таких смертных, как я, не бывает. Ну, таких возможностей. Ну, так подвернулось там. По безналичному расчету, так сказать. Ну, за деньги, конечно, разумеется. Ну, типа, по блату, короче говоря, там передали. Наверное, как-то так. Ну, не от российских властей. Не властей, но не дай бог, короче говоря, с этой Россией еще связываться, короче.
Ну, короче, не суть. Это лирика так. Хорошо, что до конца не ограбили. Просто тоже немного пощадил. Ну, не то, что пощадил. Короче говоря, без разницы. Смотрим на пятно. Другого опять, блин, ни хрена не видно что-то. Блин, призрачно. Ай-яй-яй-яй. Ну, не знаю, ну как бы это сейчас происходит в Питере. Короче говоря, ну тогда не видно, да? Какой-то ебанат. Ладно, короче, понял. Я... Вот, прошу обратить внимание на игру, вот в этой части стекла. Там находится свет. Вот камера, ну, это мой палец вместо указки. И теперь смотрите, как свет от фонаря начинает немного поигрывать преломлениями. Ну, не преломлениями, а как этими термовоздушными аэро... Как это, блин, я еще, короче говоря, термин такой не читал. Вот. Типа всполохи газов, короче. Ну, развиваются микрооблака там газов, ну, на поверхности этого стекла. Короче, я не знаю, что это, но у меня где-то не спектрометров, я сейчас, ну, я тупой ублюдок, короче, не смогу я определить, что это, короче. Может, это пил, короче говоря, и чем-то плеснул, или там какие-то химические реакции происходят.
Или до этого это было нанесено, короче говоря. Я не помню. В этой машине, короче говоря, ну, недавно собираюсь покупать. Ну, не собираюсь, но купил, короче, по безналу. Человек просто, ну, вот, объявление дал, ну, желание заявил, как бы сказать. Да, за деньгами не приходит. Как-то так. На досуге сами думайте, короче говоря, как это можно использовать. Ну, если это радон, то его надо ловить. А чтобы его ловить, нужны элементы пельтье и мощные источники питания. Ну, не знаю, как у вас. Ну, в моей практике все электронные блоки питания, то, что были, которые я использовал, они реально по факту, ну, кроме компьютерных, реально не выдают те значения, ну, которые нужны. Ну, нет, ну не все, конечно, но еще там бывает, но у них просто очень маленькая надежность, так сказать. Они если даже, ну, электронные, то, ну, компьютерные в смысле, они хоть и надежные, ну, в смысле, выдают положенные там токи и напряжение, ну, являются источником излучения, микроизлучения, которое, ну, короче говоря, влияет на, которое отрицательно сказывается на окружающую, на экологию, короче. Микро домашней экологии там, ну, к примеру, так. Ну, не микро домашней, а немного противно, короче. Ну, становится со временем. Ну, когда осознаешь, что оно нет, но все-таки влияет на твою жизнь. Поэтому где-то что-то более как-то ответственнее надо подходить к подбору бытовых устройств, думаю, там и всего остального. Сейчас, ну, вот коронавирус объявили, и о здоровье, ну, мало кто беспокоится, потому что, ну, никто толком лечить не может, а на коронавирус, короче говоря, просто, ну, кто-то кого-то лечит по блату, ну, там, в смысле, там, родные, не родные, там, тот, ну, которые там никому не нужны, ну, к примеру, там, ну, может, я, ну, не суть, ну, короче, да ладно, шутка, ну, сразу себе пиздец, бегу, не знаю, ну, в смысле, ну, бездомные, обездоленные, ну, которые нахрен никому не нужны, они, ну, что, ну, вот то, что они, ну, вот коронавирусом болеют, ну, сами о себе не заботятся, ну, и, значит, у них просто коронавирус, хотя вместо коронавируса это, наверное, определенно какое-то другое заболевание. Ну, к примеру, если вот ездить в метро очень часто, то там, наверное, радон скапливается. И, ну, с радиацией там не угадаешь. Это, ну, по факту, она
бывает лечит, бывает калечит. Ну, палка о двух концах. И... Ну, сильно радиация в любом случае она не лечит. Ну, калечит. Если радона много, вот, к примеру, в метро, то там газовые ловушки можно ставить. Ну, а потом его, кстати, использовать. Ой, аллигатор. Шизофрения в этом городе, блин, достигает что-то предела, похоже, делать. Вчера пришлось подраться там с человеком за... Ну, как бы с мужем с его девушки. Этим конкретно белорусским пацаном, короче. Я не знаю, почему они так лезут сюда, блин, им как... Почему там не занимаются? Просто хотят приехать, чтобы им дали денег, чтобы им все дали, и нихуя не делать. Это после Европы, наверное, у всех такая мания, что ли? Не суть. Ну, это мое, хотя, как это завистливое мнение. Ну ладно, пойду дальше большие шкафы ронять. Заебали они уже ходить мешают. А как я докатился до такой странной жизни, это, наверное, доверие к людям. Ну и наивность. Как-то так. Ну, потом скажете то, что я обиженный. Ну и шизофрения. Ну, вот. Если это сказать, то телепатию поверить, то не суть. Ну, подшептываю там. То, что, ну, в смысле... Ну, поняли, короче. То, что обиженным меня хотят, короче говоря, сделать. Ну, по жизни. Ну, потому что личности я на награда буду. Ну, если вдруг где-то... Ну, масс-медиа будут пропихивать, то нужно будет стать ответственным лицом. Не ответственным, а в смысле выбрать позу.
Короче, опять какой-то бред несу. Может, душу продал, короче говоря, когда-то. Вот видите, отчетливо видно. Вот машина, где приехала. Сейчас только что, ну, фонарь был. Неизвестная оптическая игра. Света. Как будто бы паутина в Бабе Лето развивается, но там паутин никаких нету. Стекло покрыто золой, но это, возможно, графит и запотевшее. И, возможно, под действием излучения какие-то газы, выделяемые с этого пятна. Я, короче говоря, ну, получается, не знаю, как оно появилось. Ну, преломляют или какое-то излучение. Ну, там, по всей видимости, натриевые газоразрядные лампы стоят на тех столбах. И определенный спектр света, проходя через, ну, определенные, наверное, газы. Но это, по всей видимости, именно определенный газ какой-то. А зола, ну, в смысле, копоть от бензина, ну, это какой-то, возможно, короче, не знаю, ну, короче говоря, может свинцовые какие-то соединения, а может, ну, просто углерод, короче, ну, потому что бензин это же углеводород, и там, ну, после него, короче говоря, ну, получается графит, получается, остается. Графит, он как аллотропная модификация алмаза, а у алмаза самое, как это, аномально высокие характеристики теплопроводности и электропроводности. Это теоретически как бы читал. А графит, как аллотропная модификация алмаза, получается, у него тоже есть такие характеристики, только в плоскости. То есть они очень хорошо тепловое излучение должны воспринимать. То-то получается, как бы это сказать-то, ну, конечно, я не знаю, тут хоть стреляйся, хоть плачь, хоть падай, хоть смейся. Но это, походу, самый простой тепловизор на этой планете придуман. Увы, чисто случайностью, короче. Ну и жизненных стечений обстоятельств. Что, что это? Вот типа того, хотите верьте, хотите нет, короче. Ну, возможно, это тепловизор. Но это не тепло. Если это разные газы, хотя... Короче, я не знаю, что это. Я, может, знатокам отправить. Но тут физикам МГУ там... Кто, ну, блядь, кто это сможет ответить? Ой, извиняюсь за французский. Опасно, не опасно, она, ну, тоже, как бы, ну, само собой значение, конечно, имеет. Но я особо сейчас не переживаю, то, что там, если микродозы, там, радон, там, или еще чего-нибудь. Я думаю, ничего особого. А если
Меня как-то палит и... Ну, шиза, короче. То есть, ну, там что-то... Это инопланетяне, что ли, за мной какие-нибудь следят? Я не знаю, просто такие странности в моей жизни, короче говоря, что-то очень часто происходит. Я не знаю почему. Ладно, до свидания. Это вообще не для видео. Извините за потраченное на меня время. Так, видео ни о чем. Попейте здоровое, кстати, с душицей. Хорошего Нового года.